most exciting group, Capitol Recording stars the Beatles. Всем привет из Питера, города, где даже дождь поет как мелодия. Наконец настало то время, когда мы поговорим о Битлз. И для тех, кто вдруг не знает или сомневается, заявляю, Битлз — это не просто группа, это явление, которое перевернуло мир. Да что там перевернуло? Они его заново создали. И если Элвис Пресли был королем рок-н-ролла, то Битлз оказались теми, кто отменил монархию и провозгласил республику свободы в музыке. Вот представьте себе, начинали они, как все, с рок-н-ролла. Этого необъятного, но простого сердцебиения музыки 50-х. Но потом случилось что-то невероятное. Они взяли этот рок-н-ролл за шиворот, хорошенько встряхнули и добавили туда, да что там не добавили, индийскую философию, классическую литературу, авангардные эксперименты, студийную магию и даже немного безумия. И вот уже никто не может сказать точно, а что такое вообще рок-музыка? Это когда ревут гитары или когда плачут струны оркестра. И знаете, что самое удивительное? Они сделали это за какие-то 8 лет. За такое время большинство групп едва успевают понять, как настраивать гитары. А эти парни из Ливерпуля переписали правила игры, переизобрели пластинку и ушли на пике славы, оставив после себя наследие, которое будет жить, пока люди слушают музыку. Дамы и господа, позвольте перенести вас в те времена, когда все начиналось. В середине 50-х годов, когда Ливерпуль был не просто портовым городом, а настоящим музыкальным котлом, где бурлили новые идеи и рождались будущие легенды. История группы Битлз начинается именно там, с той самой группы под названием «Парни из каменоломни», которая стала зародышем того, что позже покорит весь мир. Все началось с простого увлечения скифов, этого народного, почти кустарного жанра, который был чем-то вроде моста между фольклором, блюзом и рок-н-роллом. Представьте себе, группа подростков, вооруженных не только гитарами, но и стиральными досками, пилами и даже бутылками с водой. Это была музыка для всех. Никаких особых навыков не требовалось. Нужно было просто иметь желание играть. И именно в этой атмосфере экспериментов и свободы родилась группа, которая со временем станет величайшей в истории. Тогда 15-летний Джон Леннон, хулиган и мечтатель, собрал вокруг себя друзей из своей школы. Название группы само по себе звучит как шутка, ведь Quarry означает и каменоломня, и отсылает к их школе. И 6 июля 1957 года произошла встреча, которая перевернула все. В парке церкви Святого Петра в Ултоне Джон Леннон познакомился с Полом Маккартни. Этот день можно смело считать отправной точкой легендарного пути. Конечно, Полу пришлось немало потрудиться, чтобы завоевать доверие Джона и его друзей. И только 18 октября 1957 года он официально дебютировал в группе, и это стало началом одного из самых плодотворных творческих союзов в истории. А потом появился Джордж Харрисон, еще один друг Пола, которого тот привел на концерт 6 февраля 1958-го. Джордж был младше, но его мастерство игры на гитаре сразило всех наповал. Правда, Джон опять долго сопротивлялся, прежде чем принял его в группу. «Он слишком молод», — говорил Леннон, но талант Джорджа был сильнее любых возражений.
Примерно через полгода их группа переступила порог студии «Кингстон», скромного места, где любой желающий мог прийти и записать свою музыку. На пластинке оказались всего две композиции: кавер на песню Бадди Холли и своя оригинальная композиция, написанная Полом Маккартни совместно с Харрисоном. За микрофонами стояли Джон Леннон, Пол Маккартни, Джордж Харрисон, а также Джон Лоу и Колин Хантон, которые в то время были частью группы. Интересно, что от того исторического дня сохранился лишь один единственный экземпляр пластинки, который сегодня хранится у сэра Пола Маккартни, который гордится этим реликтом как символом начала пути. Считается, что эта пластинка одна из самых дорогих в истории грамзаписи. Уже в наше время на здании студии была установлена мемориальная доска, а обе композиции отреставрированы и включены в первую часть битловской антологии, которая в 1995 году вышла на компакт-дисках, виниловых пластинках и магнитофонных кассетах. Последующие 2 года ансамбль несколько раз менял свое название, ведь для участия в различных конкурсах ребятам постоянно приходилось придумывать для группы короткие и броские названия. Музыканты продолжали выступать в маленьких клубах и даже имели небольшой тур по Шотландии в качестве аккомпанирующей группы, но так никем и не были замечены. И вскоре Джон Леннон привел в группу своего друга по художественному колледжу Стюарта Сатклиффа, которого уговорил на деньги, вырученные от продажи одной из его картин, купить себе бас-гитару, а за ударную установку сел сын хозяйки клуба Казба Пит Бест. А весной 60-го Джон Леннон предложил в название группы слово «Битлз», которое переводилось как «жуки», переделать под сочетание «бит», чтобы тем самым подчеркнуть ритмичный и пульсирующий стиль музыки ансамбля. И вскоре Silver Beatles и вовсе стали называться просто Beatles, по аналогии с группой Бадди Холли «Сверчки». Летом того же года судьба преподнесла им билет в Гамбург, город, который станет для них не просто местом работы, а настоящей школой жизни и музыки. Все началось с Алана Уильямса, владельца клуба «Джакаранда», который отправлял ливерпульские группы на гастроли в Германию. И 17 августа они вышли на сцену клуба «Индра». 4,5 месяца бесконечных выступлений, сначала в узком и темном клубе «Индра», а затем в более просторном «Кайзер Келлер». Музыканты играли по много часов подряд, набираясь опыта и оттачивая свое мастерство. Но эта поездка принесла не только музыкальные уроки, она закончилась серией неприятностей. Полиция узнала, что Джорджу Харрисону еще нет 18 лет, и его тут же депортировали домой. За ним последовали Пол Маккартни и Пит Бест, обвиненные в поджоге квартиры, где жили музыканты. Джон Леннон покинул Гамбург последним, в середине декабря 60-го, а вот Стюарт Сатклифф остался в городе со своей возлюбленной Астрид Киргер. Но даже после этих испытаний ребята не сдались. Вернувшись в Ливерпуль, они продолжили играть в маленьких клубах, словно закаляя свой дух. И 21 марта 1961 года произошло событие, которое станет поворотным моментом в их истории. Группа впервые вышла на сцену легендарного клуба «Каверн». Это место станет их второй родиной, и именно здесь их заметит человек, который изменит их судьбу навсегда. Вторая поездка, которая длилась 3 месяца, была более успешной. Группа стала играть в клубе Топ-10, расположенной на знаменитой улице Риппербан, сердце ночной жизни Гамбурга. Там они познакомились уже с известным на то время в местных кругах музыкантом Тони Шериданом, который стал их близким другом. Как раз в этот момент известный композитор и продюсер, разыскивающий для фирмы Polydor Records клуба Гамбурга подающих надежды музыкантов, Берт Кемпфорд, пригласил Тони на прослушивание.
И в качестве аккомпанирующих Шеридану музыкантов в студию записи были приглашены и Битлз. Всего было записано 10 композиций, 2 из которых на сегодняшний день считаются утерянными. При этом при подготовке этой пластинки звукозаписывающая компания спрятала аккомпанирующую группу по цензурным соображениям, ведь название Beatles оказалось созвучным с немецким ругательством. Twist and shout. Come on, come on, come on, come on, baby, now. Come on, baby, come on and wake it on. 9 ноября 1961 года в клуб «Каверн» заглянул человек, который изменит их жизнь навсегда. Звали его Брайан Эпстейн. И на тот момент он был всего лишь владельцем музыкального магазина в Ливерпуле. Все началось с покупателя, который спросил у Брайана сингл «My Bonnie». Да, той самой пластинки, которую Битлз записали вместе с Тони Шериданом в Гамбурге. Эпстейн был удивлен, как так в его магазине нет этой записи. Он начал расспрашивать и узнал, что группа, записавшая ее, не просто из Ливерпуля, она выступает в клубе «Каверн» буквально в нескольких шагах от его магазина. Брайан решил проверить все лично. Он пришел на одно из выступлений группы и был покорен. Нет, это не значит, что все было идеально. Парни были одеты кто во что гораст, их стиль оставлял желать лучшего, а само шоу больше напоминало хаотичную вечеринку, чем профессиональный концерт. Но в этом хаосе была энергия, которая зацепила Эпстейна. Он почувствовал потенциал, который скрывался за их музыкой и харизмой. И вот тут начинается самое интересное. Брайан, человек без опыта в управлении группами, но с огромным энтузиазмом, решил стать их менеджером. И в начале 1962 года Битлз отправились на прослушивание в студию компании Decca. В этот день были записаны 15 композиций, 3 из которых были сочинены творческим дуэтом Леннон-Маккартни. Однако руководство компании нашло группу недостаточно профессиональной и отказало Битлз в подписании контракта о дальнейшем сотрудничестве. Но Брайан на этом не сдался и продолжил обивать пороги различных компаний. А тем временем, в апреле 1962 года Битлз отправились в свою 3-ю гастрольную поездку в Гамбург. Новый контракт был еще более выгодным, чем все предыдущие. Он предполагал их выступление только что открывшимся в новом помещении Стар-клуба. Оплата за неделю выступлений в этом клубе составляла аж 500 немецких марок на каждого музыканта. Однако в самые первые минуты по прибытию в Гамбург ребят ожидала жуткая новость. Скончался их друг Стюарт Сатклифф. Но с первых же дней своего пребывания в Гамбурге Битлз познакомились с участниками другой ливерпульской группы Рори Сторм и Ураганы. Между музыкантами завязалась дружба, но больше всего времени в компании с Битлз проводил их ударник Ричард Старки, в дальнейшем взявший себе псевдоним Ринго Стар. И в августе 1962-го Ринго полностью заменил Пита Беста и стал одним из Битлз. Таким образом, осенью 1962 года уже полностью сформировался классический состав квартета. И когда группа в следующий раз пришла в студию, их встретил продюсер Джордж Мартин. Он предложил им песню от какого-то матерого композитора, уверяя, что это беспроигрышный хит. Но Битлз не были теми, кто легко соглашается на чужие условия. Они заявили: «Мы сами пишем музыку», и показали Мартину песню «Love Me Do», композицию, которую Пол Маккартни сочинил еще в 15 лет. Продюсер морщился долго, пока Леннон не украсил милую, но крайне незатейливую трехаккордную мелодию с симпатичным блюзовым соло на губной гармошке. Это придало песне особую изюминку, и Мартин, хоть и сомневался, все же махнул рукой.
Записывайте. Этот сингл стал первым шагом к мировой славе. Конечно, ходили слухи, что успех песни был подкреплен хитрыми методами менеджера Брайана Эпстайна. Говорили, что он сам скупил 10 тысяч экземпляров пластинки и завалил радиостанции письмами с просьбой поставить ее в эфир. Джон Леннон, конечно, все это опровергал, но зерно правды в этих историях, скорее всего, есть. Ведь иногда даже великие достижения требуют немного помощи извне. Отзывы критиков тоже были вполне благожелательными. Мол, тексты чисто коммерческие, но мелодии превосходны. Насчет текстов это еще мягко сказано. Ранние Битлз вообще не отличались особой интеллектуальностью текстов. Но даже на этом фоне слова «Love Me Do», где герой на всем протяжении песни монотонно просит его полюбить, явно уступали любому хиту «Ласкового мая». Неплохой старт, который взял первый битловский сингл, надо было срочно закрепить, и Битлз приступили к записи своего первого альбома. Новый музыкальный материал был записан всего за один день, 11 февраля 1963 года, в течение нескольких часов. Всего в альбом вошло 14 песен, 8 из которых принадлежало авторству Леннон-Маккартни. Альбом «Пожалуйста, порадуй меня» поступил в продажу 22 марта, и слушатели, купившие его, были приятно удивлены наличием столь большого количества авторских композиций. Альбом стремительно начал раскупаться и вышел на первое место в британском хит-параде. К ноябрю 63-го всей прогрессивной общественности становится ясно. Среди молодежи Британии бушует настоящее сумасшествие, и имя ему битломания. Это нужно было видеть. Концерты Битлз превращались в нечто среднее между рок-шоу и религиозным экстазом. Сотни девчонок кричали так громко, что музыканты едва слышали сами себя на сцене. А их слезы... Да что там слезы, это был настоящий поток эмоций, который сметал все на своем пути. И это безумие достигло таких высот, что даже королевская семья захотела увидеть этих парней своими глазами. Концерт в королевском варьете-шоу стал переломным моментом. Джон Леннон, будучи самим собой, позволил себе шутку, которая могла бы показаться дерзкой для столь почтенной публики. Те, кто в зале, хлопайте, а вы в ложах можете просто потрясти брюликами. И вместо скандала последовало восхищение. Да, даже королева была очарована. И вот он, момент, когда провинциальные ребята из Ливерпуля стали национальными героями. Все-таки не зря менеджер заставил парней сменить крутой кожаный прикид на опрятные пиджачки, а продюсер подкидывал в репертуар лирические баллады. Поклонники были накручены до такой степени, что были готовы покупать синглы Битлз вслепую. На очередную 45-ку с песней «I Want to Hold Your Hand» поступило аж 950 тысяч предварительных заявок. Эта песня, казалось бы, простой призыв к нежности, где герой просит девушку позволить ему подержаться за руку. Поэзией века она, конечно, не блистала, но знаете что? В этом и заключается гениальность Битлз. Они умели превращать простые чувства в нечто большее. А музыка? Музыка была настоящим шедевром. Эта композиция выделялась на фоне других поп-песен своей сложной структурой и стилистическим разнообразием. Критики, которые обычно любят копаться в чужих работах, пытаясь найти источники вдохновения, на этот раз оказались в тупике. Никаких явных заимствований. Это был полностью оригинальный хит
созданный дуэтом Леннон-Маккартни. А затем, 22 ноября 1963 года, вышел второй альбом под названием «Вместе с Битлз», который также стремительно поднялся на первое место в таблице популярности и продержался на этой позиции аж 21 неделю. И вскоре, в декабре 1963 года, Ричард Баккл из газеты Sunday Times называет Леннона и Маккартни величайшими композиторами со времен Бетховена. Британская слава — это, конечно, здорово, но меккой рок-н-ролла и тогда, и сейчас является Америка. И Битлам надо было во что бы то ни стало завоевать признание именно американского слушателя. Конечно, ребятки комплексовали и где-то в глубине души сомневались в успехе. Тем более, что первые 3 сингла, от которых пищала Англия, в США особого успеха не снискали. В связи с этим американские гастроли тоже откладывались. И тут стоит отдать должное менеджеру Брайану Эпстайну, который знал, что без пиара нет навара, и провел прямо-таки агентурную работу в американских СМИ по созданию светлого образа его подопечных. Результат не заставил себя ждать. 17 января 1964 года совершилось чудо. Битлз стали первыми английскими поп-музыкантами, возглавившими американский топ. Стоит ли говорить, что после успеха I Want to Hold Your Hand ранее незамечаемые американцами синглы Beatles также резко поползли вверх. И 7 февраля в нью-йоркском аэропорту Кеннеди британский квартет уже встречало 4000 поклонников. С этого дня господство американцев в поп-музыке закончилось. Битлз не просто покорили Америку, они открыли двери для других британских групп. The Rolling Stones, The Who, The Kings. Все они последовали за Битлами через Атлантику. Это явление получило название «Британское вторжение». И знаете что? Оно изменило не только музыку, но и культуру целого континента. 10 июля 1964 года мир услышал «Can't Buy Me Love», песню, которая стала не просто хитом, а настоящим феноменом. Это был чистый продукт таланта Пола Маккартни. Его голос, его мелодия, его энергия – все это звучало так, будто сама песня была рождена в одночасье, но при этом ощущалась как вечность. Запись проходила во Франции, куда Битлз приехали, чтобы записать свои песни на немецком языке. Но вместо этого они сделали нечто большее. Всего 4 дубля, и песня была готова. 4 дубля! Для группы, которая уже тогда славилась своим перфекционизмом, это было почти невероятно. Но именно эта спонтанность и энергия сделала песню особенной. А теперь давайте поговорим о цифрах, которые кажутся фантастическими даже сегодня. Еще до официального выпуска сингл собрал 3 миллиона предварительных заявок. 3 миллиона! Это был абсолютный рекорд, который, возможно, никогда не будет побит. Люди покупали пластинки вслепую, потому что верили, все, к чему прикасаются Битлз, становится золотым. И самое удивительное, что после выхода песни Битлз установили еще один рекорд. В хит-параде Billboard их песни заняли первые 5 строчек. А возглавляла этот парад, конечно же, Can't Buy Me Love. Это был не просто успех, это было доминирование. Они не просто играли в чартах, они ими правили. В следующий раз песня прозвучала все в том же 1964 году, сперва в полуигровом полудокументальном кинофильме «Вечер трудного дня», повествующем о нелегкой жизни Битлов в разгар битломании, а затем и на одноименном альбоме.
У них еще будут альбомы и изощреннее, и концептуальнее, но, по моему сугубо личному мнению, такого как A Hard Day's Night, просто напичканного хитами и запоминающимися мелодиями, больше не будет. Вскоре все та же Can't Buy Me Love прозвучит вновь уже в исполнении военного оркестра и не где-нибудь, а в самом Букингемском дворце, когда сама королева торжественно вручит 4 волосатым оболтусам ордена Британской империи. В общем, так Маккартни и до сэра потом докатится. Но история этой песни на этом не заканчивается. Даже великая Элла Фицджеральд, королева джаза, решила перепеть эту песню. Для Маккартни это было огромной честью. Ведь если сама Фицджеральд выбрала твою песню, значит ты действительно создал что-то особенное. А если вам нравится ролик, не забудьте подписаться и поставить лайк. Если хотите послушать музыку, заходите в мою группу ВКонтакте. Там я собираю все треки из роликов. А в своем телеграм-канале я делюсь впечатлениями при их создании. Все ролики я делаю самостоятельно в свободное время после работы на чистом энтузиазме. Поэтому, если вы считаете, что мой труд достоин поддержки, помочь мне вы можете через сервис Boosty. Также веду страницу на Яндекс.Дзене. Если пользуетесь им, буду рад видеть вас и там. Все ссылки оставил в описании под видео. Весь год прошел в сплошных гастрольных поездках по всему миру. При этом, помимо A Hard Day's Night, в течение года Beatles выпустили еще 4 сингла и 3 мини-альбома, а завершился год выходом 4-й по счету их пластинкой «Beatles на продажу». Его название говорит само за себя. Это была настоящая продукция, созданная на пике битломании. Но не подумайте, что это был просто коммерческий продукт. Нет, этот альбом стал отражением того, как сильно группа эволюционировала. Здесь были как фирменные мелодичные хиты, так и более глубокие, серьезные композиции. Джон Леннон, например, начал экспериментировать с текстами, добавляя в них больше личных переживаний и даже нотки меланхолии. А Пол Маккартни продолжал удивлять своей мелодической изобретательностью. Как известно, атака Битлз на умы человечества велась по нескольким направлениям. Не было забыто и кино, важнейшее из искусств. Первым фильмом о нелегкой судьбе жучков-ударников был полудокументальный «Вечер трудного дня». Успех был таков, что Битлы подписали контракт, где обязывались осчастливить народ еще несколькими фильмами. И следующий шедевр по задумке должен был быть иронически игровым кино, что-то вроде пародии то ли на Джеймса Бонда, то ли на «Властелина колец», где Битлы спасали рядового Ринга от всяких там темных сил. И все время съемок они прикалывались, что, собственно, и требовалось. Летали на Багамы, объездили пол Европы и в самом конце съемок узнали, что фильм будет называться «Помогите!». А это значит, что надо в срочном порядке написать заглавную песенку с призывами о помощи. И вот в эти веселые времена Джон Леннон, который всегда был душой компании, внезапно пишет текст, который удивил даже его самого. Это была не очередная история про любовь мальчика к девочке, не задорный рок-н-ролл с простыми аккордами. Нет, «Help» стала чем-то большим. Личным, честным, почти исповедальным. Леннон позже признался, что в тот момент он переживал серьезный внутренний кризис. Слава, успех, бесконечные гастроли – все это давило на него, словно груз, который он уже не мог нести в одиночку. Первоначально Джон хотел, чтобы песня звучала именно так – грустно, медленно, как крик души. Он видел ее как балладу, где каждое слово будет пропитано болью и отчаянием. Но окружение группы воспротивилось.
Продюсеры, менеджеры, да и сама индустрия требовали от Битлз того, что они делали лучше всех – энергичного заводного рок-н-ролла. И Help превратилась из исповеди в еще один хит, который заставлял миллионы людей прыгать и танцевать. Но вот парадокс. Даже в таком формате песня сохранила свою глубину. За яркой мелодией и драйвовым ритмом скрывались слова, которые были настоящим криком о помощи. «Помогите мне, если можете. Мне плохо», — поет Леннон, и эти строки стали своего рода символом того, как слава может быть одновременно благословением и проклятием. В новый диск была включена и песня, удивившая буквально всех. Композиция «Yesterday» или «Вчера» нарушала все каноны рок-музыки. Эта песня, которая сегодня считается одной из величайших композиций всех времен, родилась на стыке сна, случайности и гениальной интуиции Пола Маккартни. А знаете, что она могла бы остаться просто забавной шуткой про омлет? Все началось с того, что мелодия буквально приснилась Полу во сне. Но вместо радости от этого дара он начинает сомневаться. Неужели я где-то это уже слышал? Такие мелодии просто так не приходят. Он опрашивает друзей, проверяет записи других композиторов, ничего похожего. Это был его собственный подарок от Морфея. Но вот текст. В первых набросках песня звучала как нечто совершенно не похожее на то, чем она стала. «Яичница-болтунья, яичница, какие у тебя такие милые ножки». Да, именно так пел Маккартни в самом начале. И эта песня могла бы стать еще одной шуткой Битлз. Но, к счастью, Пол понял, что эта мелодия достойна нечто большего. Ей нужен был текст, который бы соответствовал ее глубине и красоте. И тогда появился «Yesterday». История о потерянной любви, об ушедшем дне, о том, что уже никогда не вернуть. Когда дело дошло до записи, выяснилось, что традиционные инструменты рок-группы здесь просто неуместны. Джордж Мартин предложил симфонический оркестр, но Маккартни сказал, что это слишком много. Тогда они остановились на струнном квартете, 2 скрипках, альте и виолончели. И 14 июля 1965 года композиция обрела свой окончательный вид. Акустическая гитара Маккартни и камерное звучание струн. Это было что-то новое, что-то, чего раньше никто не делал в рок-музыке. И вот парадокс. Леннон и остальные члены группы долго не воспринимали эту песню всерьез. Для них это казалось слишком мягким, не рок-н-ролльным. Джон даже шутил: «Черт возьми, он только и говорит о своей песне. Тоже мне Бетховен нашелся». И знаете что? Эта шутка оказалась пророческой. Песня действительно стала классикой, сравнимой с произведениями великих композиторов. Еще один забавный факт. В Великобритании эта песня так и не была выпущена как сингл. Группа решила, что это слишком сольная работа Маккартни, а не полноценная композиция Битлз. Но в США все было иначе. Сингл мгновенно взлетел на первое место, подтвердив, что песня принадлежит всему миру. Вторую половину августа 1965 года группа провела в очередном, 3-м по счету североамериканском туре. Во время этого тура группа установила новый мировой рекорд посещения концертов на открытых площадках. На стадионе Ши в Нью-Йорке было продано порядка 55 600 билетов, что превысило количество посадочных мест. После этого тура ребята снова не стали почивать на лаврах. Осенью они вернулись в студию, чтобы записать новый альбом. И вот тут начинается самое интересное. Альбом «Резиновая душа» стал настоящим водоразделом в их творчестве. Если раньше их музыка была простой, энергичной и ориентированной на массового слушателя, то теперь все изменилось.
Тексты стали глубже, мелодии сложнее, а использование новых инструментов, таких как ситар, добавило их звучанию совершенно новое измерение. Группа, которая еще недавно писала песни про любовь и яичницу, теперь создавала композиции, которые заставляли слушателей задуматься. Песня «Норвежский лес», например, стала одной из первых западных песен, где использовался индийский инструмент ситар. И это было не просто экспериментом, это было смелым шагом вперед, который поднял их на новый уровень профессионализма. Альбом вышел 3 декабря 1965-го, и, как всегда, через неделю он уже возглавил хит-парады. Но этот альбом стал больше, чем просто коммерческим успехом. Это был альбом, который показал, что Битлз могут быть не только поп-идолами, но и настоящими музыкантами, исследующими новые горизонты. Они начали экспериментировать со звуком, текстами и даже философией. Это был первый шаг к тому, чтобы стать не просто группой, а культурным феноменом. Песня «Мишель» — одна из самых романтических баллад Битлз, но ее происхождение окутано не только вдохновением, но и легкой иронией. Молодой Пол Маккартни, как выяснилось, любил на вечеринках косить под француза. Зачем? Чтобы произвести впечатление на девушек, конечно. Кто бы мог подумать, что этот забавный трюк однажды станет основой для одной из самых красивых композиций в истории музыки. По словам самого Маккартни, его словарный запас французского языка ограничивался несколькими фразами, включая знаменитое «Мабель» — «Моя красавица». Но этого оказалось достаточно, чтобы создать песню, которая покорила мир. Сюжет песни прост и очарователен. Герой-англичанин пытается завоевать сердце француженки, используя свои весьма скромные познания во французском языке. Он уверен, что если часто повторять «Мабель» и «I love you», то любовь обязательно победит, несмотря на языковой барьер. Но самое удивительное, что вокруг этой песни начали плодиться легенды. Одни говорили, что Мишель — это актриса Мишель Мерсье, звезда фильмов про Анжелику. Другие рассказывали душераздирающие истории о французской девушке, растоптанной толпой на концерте Битлз. Конечно, все это были лишь домыслы. На самом деле, никакой конкретной Мишель не существовало. Это была просто выдумка, основанная на юношеских забавах Маккартни. Интересно, что сам Пол даже не мог сочинить французские строчки самостоятельно. Ему помогала его тогдашняя девушка, которая знала язык лучше него. Она предложила несколько фраз, которые идеально вписывались в мелодию. Вот так, благодаря немногочисленным словам и большому таланту, родилась эта песня. 1966 год стал переломным. Все началось с череды скандалов. На Филиппинах их случайно обвинили в оскорблении первой леди страны. А затем разразился громкий конфликт из-за слов Джона Леннона о том, что Битлз популярнее Иисуса. Эти события заставили группу задуматься о будущем. Концертные туры, которые раньше были основой их славы, теперь казались невыносимым бременем. Музыка Битлз стала настолько сложной и экспериментальной, что ее уже невозможно было воспроизвести вживую. И вот 29 августа 1966 года в Лос-Анджелесе они дали последний концерт. Эпоха гастролей закончилась. Но началась новая эра. Эра студийного совершенства. Именно в этот период вышел альбом «Револьвер», поступивший в продажу 5 августа. Этот альбом стал последним сборником песен, которые не были связаны единой концепцией. Но каждая композиция была маленьким шедевром. Группа пригласила и других музыкантов, чтобы достичь нового уровня мастерства в аранжировках. Это был шаг вперед, который поднял их музыку на недосягаемую высоту.
Теперь они начали исследовать одиночество, потерю, человеческие судьбы, и ярким примером этого стал трек «Элеонор Ригби». Эта песня – настоящий гимн одиночества. Послушайте, как струнные инструменты создают драматическую атмосферу, а голоса рассказывают историю о двух одиноких людях – Элеонор Ригби и отце Маккензи. Одна умирает в забвении, другой хоронит ее, штопая носки по вечерам. За 2 минуты Битлз сумели рассказать целую жизнь, полную трагизма и безысходности. Итак, что же мы видим? Битлз выросли. Они перестали быть просто поп-группой для подростков. Теперь они говорили о вещах, которые волновали каждого. О человеческой изоляции, о поиске смысла, о жизни и смерти. И эта песня – это символ их зрелости, их готовности исследовать новые горизонты. Look at all the lonely people. Следующий битловский альбом – оркестр клуба одиноких сердец сержанта Пеппера. Он создавался почти полгода, стал настоящей сюитой, объединившей песни в одну общую тему. Аранжировки с использованием множества инструментов и различные сложные технические эффекты во время монтажа записи сделали альбом очень необычным и концептуальным. На конверте пластинки впервые за всю историю музыки появились тексты песен. «Сержант Пеппер», как сокращенно называли альбом, открыл новую веху в истории развития рок-музыки. Его обложка, созданная Питером Блейком и Джоном Холлом, стала произведением искусства. На ней были изображены десятки знаменитостей, от Марлен Дитрих до Льюиса Кэрролла, словно Битлз пригласили всех своих героев на одно большое шоу. Это был символ того, как они соединяли прошлое и будущее, традиции и инновации. Этот альбом стал вехой не только для Битлз, он стал вехой для всей музыкальной индустрии. После «Сержанта Пеппера» другие группы начали задумываться о том, как сделать свои альбомы более цельными и более глубокими. Это был момент, когда рок-музыка перестала быть просто развлечением и стала, наконец, искусством. Итак, дамы и господа, позвольте рассказать вам историю о том, как простая фантазия может быть неверно истолкована, а искусство перегружено символами, которых в нем попросту нет. «Люси в небе с бриллиантами» — это песня, которая стала жертвой собственной красоты и загадочности. Люди так привыкли искать скрытый смысл, что даже там, где его нет, они находят намеки на наркотики, психоанализ или тайные послания. Джон Леннон никогда не скрывал своих экспериментов с веществами, но он также всегда утверждал, что эта песня не имеет ничего общего с ЛСД. И знаете что? Это правда. Все началось с рисунка 3-летнего Джулиана, сына Джона, который однажды принес домой картинку своей подруги Люси, сделанную в детском саду. «Люси в небе с алмазами», — сказал мальчик, показывая отцу свое творчество. Джон был очарован этим образом и решил написать песню, вдохновленную словами сына. Но, конечно, нельзя игнорировать тот факт, что Джон Леннон был большим поклонником английского нонсенса. Его любовь к произведениям Льюиса Кэрролла, особенно «Алисе в стране чудес», не могла не повлиять на текст. Гигантские целлофановые цветы, газетные такси, зеркальные галстуки – все это выглядит как сюрреалистический сон, который мог бы присниться самой Алисе. Однако это не значит, что песня была написана под воздействием наркотиков. Это просто полет фантазии, которой Джон обладал еще с детства. Музыка тоже добавила загадочности. Тягучий куплет под клавесин создает атмосферу полусонной дремы, а врывающийся припев будто переносит слушателя в другой мир. Джордж Харрисон, увлеченный индийской культурой,
добавил в песню свою изюминку, что сделало ее еще более необычной. Это была музыкальная фантасмагория, которая гармонировала с текстом. Иронично, что аббревиатура названия стала основным поводом для спекуляций. Но, как говорится, если вы хотите увидеть заговор, вы его найдете. Джон не раз повторял, это просто совпадение. Однако общественность решила иначе. Песня была закрыта для радиоэфира, хотя ее создание было абсолютно невинным. Сейчас спутниковая связь – дело привычное. А вот в 1967 году проведение международного телемоста наделало немало шороху. Программу назвали «Наш мир». И суть ее заключалась в том, чтобы показать в прямом эфире сюжеты из 26 стран. Как я уже сказал, на дворе был 1967 год. Поэтому вопрос, кто представит Великобританию, даже не стоял. Сложность заключалась в том, что Битлз должны были не просто исполнить в прямом эфире новую песню, но еще и сделать это во время записи в студии, давая возможность миллионам телезрителей стать непосредственными свидетелями творческого таинства. Идея нового хита просто витала в воздухе. По всему миру длинноволосая молодежь размахивала пацификами и лозунгом «Делай любовь, а не войну». И Битлз от молодежи отрываться не стали. Про любовь Битлы написали немало, но на этот раз песня у Леннона вышла не о вздохах на скамейке и трелях соловья, а о той любви, которая освещает и объединяет весь мир, сдвигает горы и прекращает войны. Что еще может быть лучше для международного телемоста, да еще и 67 года? Вот только музыка Битлов уже давно не напоминала тот простецкий бит, с которого они начинали. Разошедшиеся Битлы не только решили позабавиться с оркестром, но и подмешали в песню кучу классических мелодий. Песню «Все, что вам нужно, это любовь» предваряли боевые звуки Марсельезы, а финальную какофонию затейники включили фрагменты джазовой композиции «In the Mood» и средневековой баллады «Green Sleeves». Становилось ясно, что отобразить в прямом эфире весь процесс записи просто нереально. В итоге решили, что лучший экспромт подготовленный. Записали фонограмму, а живьем в эфир шли только голоса и подпевки. Подпевки, радостные выкрики и праздничное настроение должны были обеспечить следующие официальные лица. Эрик Клэптон из Cream, Мик Джаггер из Rolling Stones, Мэриан Фейтфуд под ручку, Кит Мун из The Who и прочие. Вот эта вся разношерстная компания и собралась в знаменитой студии на Эбби-Роуд 25 июня 1967 года. Надо ли говорить, что праздник глобализации удался на славу? А слова «все, что вам нужно, это любовь» навеки остались лозунгом той эпохи, эпохи великих надежд и еще больших иллюзий. Однако вскоре случилась трагедия. 27 августа от передозировки лекарств умер Брайан Эпстайн. Смерть менеджера наложила на группу мрачный отпечаток. Последующий фильм и одноименный мини-альбом «Магическое таинственное путешествие» были отрицательно встречены критиками. Впервые за всю историю Битлз выпустили работу, которая не взлетела на вершину чартов. Но это не стало концом. Наоборот, это стало началом нового этапа. Группа решила основать собственную компанию Apple Records. Это был смелый шаг, ведь они не только хотели контролировать свои дела, но и поддерживать начинающих художников, музыкантов и поэтов. Они шли на риск, но при этом продолжали экспериментировать. И именно в этот период появились две песни, которые стали вершиной их психоделического периода: Strawberry Fields Forever и Penny Lane.
Первая – это история Джона Леннона, написанная под влиянием ностальгических воспоминаний о детстве. Представьте себе, взрослый, уже знаменитый Леннон находится в Испании, снимается в фильме «Как я выиграл войну». И вдруг его охватывают воспоминания о благотворительной ярмарке «Земляничные поля», которую он посещал со своей тетей в детстве. Эти воспоминания оказались настолько трогательными, что превратились в одну из самых загадочных и магических песен в истории музыки. Но процесс создания этой композиции был непростым. Запись длилась почти 1,5 месяца. Невероятно долгий срок для того времени. Аранжировка постоянно менялась, усложнялась, обрастала новыми инструментами и эффектами. В итоге Леннон записал 2 версии песни, но ни одна из них полностью его не удовлетворила. Одна часть нравилась ему в первой версии, другая во второй. И тогда перед продюсером Джорджем Мартином стала задача, оказавшаяся невозможной. Соединить 2 разные записи, сделанные в разных темпах и тональностях. И знаете что? Мартин справился. Он сделал то, что раньше считалось невозможным. Выровнял скорости и склеил пленки. Этот момент, где происходит переход между 2 частями примерно на 60-й секунде, стал еще одним психоделическим эффектом, добавившим песне загадочности. И песня звучит как путешествие в мир воспоминаний, снов и фантазий. Призрачные звуки, неожиданные скачки ритма, запутанный текст – все это делает ее образцом психоделической музыки. Однако и после того, как миллионы начнут восхищаться земляничными полянами, с автором записи будет казаться, что все должно было бы быть как-то не так. Let me take you down, 'cause I'm going to Strawberry Field. Nothing is real, and nothing to get hung about. Strawberry fields forever. Песня оказалась настолько новаторской, что оказала огромное влияние на всю рок-музыку. У нас ее отголоски легко обнаружить во многих аранжировках группы «Аквариум». Гребенщиков даже написал веселую песню «В поле ягода навсегда». Сей дикий и смешной перевод названия песни «Битлз» он подчерпнул из советской прессы. И, кстати, в конце записи «Земляничных полей» Леннон промямлил в микрофон фразу «Мне скучно». Подобные шутки и битвы повторяли в своих песнях не раз, но некоторым послышалось совсем другое. «Я похоронил Пола». Ведь любители всяческой конспирологии долгое время муссировали легенду о том, что настоящий Пол погиб еще в 1966 году, а его место в группе занял двойник. Ну что ж, двойник на сингле тоже не подкачал. Его Пенни Лейн, воспоминания о ливерпульской автобусной станции, где автор часто пересаживался по пути домой, получилось не столь необычным, как у Леннона, но более радостным и открытым, что вообще характерно для творчества Маккартни. Хотя в песне и не было ленноновских самокопаний, а текст ее представлял уличные зарисовки, здесь было видно, что битлы стараются уйти от штампов любовной лирики раннего периода. Penny Lane is in my ears and in my eyes. Леннон и Маккартни продолжали совершенствоваться в совместном написании новых песен. Однако в их работах стала проявляться индивидуальность каждого из них. Пол приносил в студию новый текст, а Джон вносил в него свои изменения. И наоборот, когда текст был написан Джоном, Пол предлагал свою аранжировку. Джон тяготел к рок-н-роллу, а Пол любил больше лирику. Наряду с этим выросло мастерство и остальных участников группы, Джорджа и Ринго. Их песням стали уделять больше внимания во время записи новых пластинок. Вскоре открылась первая штаб-квартира компании Apple Records. И самой первой пластинкой, которую издала эта компания, был сингл «Hey Jude».
Поводом для написания очередного хита стал широко освещаемый СМИ бракоразводный процесс Джона Леннона и его первой жены Синтии. Ситуация была малоприятная, и Маккартни, как старый друг семьи, всячески старался их поддержать. «Hey Jude» стало своеобразным обращением к наиболее пострадавшей стороне, маленькому Джулиану Леннону. И сначала называлась «Эй Джул». Необычная песня с 2 куплетами, 2 припевами и длительным оркестровым финалом в конце получилась ни много ни мало 7 минут. В те времена такие длинные песни не годились ни для синглов, ни для ротации по радио, что и поспешил объяснить битлам Джордж Мартин, на что Джон Леннон нагло заявил: «Куда эти диджеи денутся? Они будут крутить любой сингл, если это сингл Битлз». Диджеи на радио действительно сначала ставили новый сингл крайне неохотно, пока разгневанный народ не замучил их письмами и звонками. Леннон оказался прав. Битлз теперь могли диктовать музыкальному бизнесу свои условия. Hey, 17 июля состоялась премьера анимационного фильма «Желтая подводная лодка». Эта песня настолько ассоциируется с одноименным мультфильмом, где мультяшные битлы спасали оркестр одиноких сердец сержанта Пеппера от синих злюк, что порой забываешь, что написана она гораздо раньше. И именно песня натолкнула группу к идее мультфильма, а не наоборот. Плюс ко всему, Маккартни всегда хотел, чтобы в конце песни пел детский хор, и вот с ним что-то не заладилось. Поэтому в студии его заменила разношерстная компания из работников студии, музыкантов, их знакомых и подруг: Джордж Мартин, Брайан Джонс из Rolling Stones, тогдашняя жена Харрисона Патти Бойд, актриса и подруга Мика Джаггера Мэриан Фейтфул и прочие. Сводный хор не только пел, но и создавал спецэффекты к песне. Джордж раскачивал бочку с водой, Джон булькал через соломинку, Брайан чокался рюмками, а работники студии гремели цепями в ванной с водой. Незатейливая по замыслу песня удалась на славу и вкупе с мультиком стала гимном эпохи хиппи, символом побега из серости и мрака в разноцветный и счастливый мир. В то время, когда подлодки ассоциировались в основном с Карибским кризисом и угрозой новой мировой войны, желтая субмарина Битлз излучала радость и оптимизм, подобно гвоздике, вставленной в дуло винтовки. В 68-м монолит Битлз уже вовсю трещал по швам. Смерть Брайана Эпстайна, усталость от бесконечного шоу-бизнеса, растущие амбиции каждого участника — все это привело к тому, что записи белого альбома стали чаще происходить поодиночке. Совместные сессии все чаще сопровождались спорами и даже скандалами. Одним из таких моментов стала запись песни «Обратно в СССР». Ринго Старр, казавшийся самым миролюбивым участником группы, не выдержал давления и покинул студию. На время его ухода за ударную установку сел сам Пол Маккартни, так что эта песня стала одной из немногих записей без участия Ринго. Однако вскоре его, конечно же, уговорили вернуться, и группа продолжила свой путь. Но сама песня, она стала настоящим феноменом, особенно в Советском Союзе. Представляете, в стране, где западная поп-музыка была под строгим запретом, звучит заводной рок-н-ролл, восхваляющий Грузию, украинских девушек и даже советские авиалинии. Для советских битломанов это было больше, чем просто песня. Это был символ надежды, что даже в мире холодной войны искусство может объединить людей
людей. Конечно, легенды вокруг песни множились, как грибы после дождя. Одни говорили, что Битлз могли оказаться в СССР в 1966 году, сделав пересадку в Шереметьево. Другие шептали о тайном концерте перед партийным руководством. Но правда заключалась в том, что песня была написана с юмором и пародийным подтекстом. Пол Маккартни признавался, что вдохновлялся стилем Beach Boys, особенно их хитом «Калифорнийские девушки». Он просто заменил калифорнийских на украинских, добавил отсылки к советской действительности и создал композицию, которая стала одновременно и шуткой, и данью уважения. Пол представлял героя песни как русского шпиона, который, покинув пляжи Майами-Бич, возвращается на родину. Это была легкая игривая история, которая, однако, попала в самый эпицентр политических бурь. Ведь 1968 год был временем холодной войны, когда отношения между США и СССР были напряженными до предела. Американские консерваторы, видя везде красную угрозу, поспешили обвинить Битлз в пропаганде коммунизма. Конечно, это звучит абсурдно. Ну, а что касается Советского Союза, несмотря на все благие пожелания и теплоту, заложенные в песне, ни один из Битлз так и не смог выступить в СССР. You don't know how lucky you are, boy. Back in the USSR. Когда Битлз медленно шли к своему финалу, звезда Джорджа Харрисона только начинала подниматься. Он всегда был немного в стороне от творческого тандема Леннона и Маккартни, но это не значит, что он был менее талантливым. Просто его время пришло чуть позже. Одной из самых примечательных композиций Джорджа стала песня «While My Guitar Gently Weeps». Песня, которая вошла в историю не только благодаря своей музыке, но и своей удивительной истории создания. Харрисон, увлеченный восточной философией и практиками, решил использовать принцип И-Дзин, древней китайской книги, которая утверждает, что в мире нет случайностей. Вместо того, чтобы ломать голову над текстом, он открыл книгу наугад и нашел строчку «Нежно плачет», что и стало отправной точкой для создания этой композиции. Но история на этом не заканчивается. Когда Джордж принес песню в студию, Пол и Джон отнеслись к ней без особого энтузиазма. Они записали множество дублей, но чего-то важного не хватало. Песня называлась «Когда моя гитара нежно плачет», но гитара все никак не могла заплакать. Тогда Харрисон пригласил своего друга Эрика Клэптона, чтобы тот добавил свое плачущее соло. И это соло стало тем самым штрихом, который придал песне окончательное очарование. Оно было настолько выразительным, что даже сами Битлз, обычно избегавшие работы с внешними музыкантами, сделали исключение. Ну а вскоре Джон Леннон со своей еще подругой Йоко Оно выпустили сольный альбом, представляющий собой жуткий модернизм, состоявший из эмоциональных возгласов без единого музыкального фрагмента. Они записали его за одну ночь, используя простые средства – магнитофон, пианино и различные предметы, которые могли издавать звуки. Это было их совместное творческое высказывание, их способ выразить свои чувства и идеи без ограничений. Однако скандал разразился не только из-за содержания альбома, но и из-за его обложки. На фотографии Джон и Йоко были запечатлены полностью обнаженными, естественными, без какого-либо стыда или искусственности. Для консервативного общества того времени это стало настоящим шоком. Многие магазины отказались продавать альбом, а его обложку часто заклеивали бумагой или прятали в непрозрачные пакеты. Битлз приступили к работе над документальным фильмом под рабочим названием «Вернись».
Никакого сценария будущего фильма у них не было, просто велась съемка всего подряд, что происходило в студии. Работа над фильмом шла из рук вон плохо, и вскоре группа дала концерт на крыше студии, запись которого также было решено включить в фильм. Но в конце концов, этот фильм так и не был завершен. А тем временем, чтобы не делать больших пауз, компания Apple выпустила новую пластинку группы. На первой стороне поместили песни Beatles, вошедшие в анимационный фильм про желтую субмарину, а на второй стороне разместили оркестровые аранжировки Джорджа Мартина с той же звуковой дорожки фильма. Альбом хоть и продержался в британском хит-параде 10 недель, но поднялся в нем всего лишь на 3-ю позицию. Вскоре Джордж Харрисон выпустил уже свой второй сольный альбом, который так же, как и первая сольная работа Леннона, представлял собой мало кому понятный модерн из хаотичного набора электронных звуков. И после небольшого перерыва группа вновь собралась в студии для записи нового музыкального материала. Отдохнув и собравшись с новыми силами, Битлз записали «Монастырскую дорогу» Эбби Роуд, свой последний и, пожалуй, лучший свой альбом. Первым же хитом номер 1 за авторством Харрисона станет знаменитая «Something». Эту песню Джордж сочинил еще в период записи белого альбома, когда творческий тандем Леннон-Маккартни грызся между собой и студия часто пустовала. Так что под звуки рояля, в одиночестве и тишине рождалась на свет одна из лучших песен Битлз. Но вскоре работа с текстом застопорилась настолько, что Харрисону пришлось воспользоваться так называемым словарем-рифом, своеобразным костылем для неудачливых поэтов. И когда песня уже была практически готова, и Битлз приступили к ее записи, был добавлен уже привычный для группы струнный квартет и сокращен слишком длинный проигрыш Леннона на пианино в финале. Ну а вскоре на эту чудесную меланхоличную песню было смонтировано романтическое видео, где Битлы запечатлены со своими прекрасными половинами. В то время половиной Харрисона была прелестная Патти Бойд, поэтому считалось, что эта песня посвящена именно ей. Патти и поныне настаивает на этом, хотя сам Харрисон не раз подобное посвящение опровергал, что неудивительно, если учесть постоянные походы красотки налево к другу Харрисона, тому самому Эрику Клэптону. Про Клэптона и эту историю есть, кстати, отдельный ролик на канале. И, несмотря на опасения Харрисона, его коллеги по группе высоко оценили эту песню. Леннон даже сказал, что это лучший трек на альбоме, а Маккартни, что это вообще лучшая из песен, написанных Джорджем. Ну а маститый лирик Фрэнк Синатра даже заявил, что композиция является самой лучшей песней о любви за последние 50 лет и тут же взял ее в репертуар. I don't wanna leave her now. You better believe and how. К началу 70-го года участникам квартета стало окончательно ясно, что история Битлз закончилась. Правда, остался музыкальный материал, который создавался для очередного битловского фильма еще в 69 году, до Эбби Роуд, да так и не был реализован в виде альбома. Красивым и грустным финальным аккордом легендарного коллектива стала песня под символическим названием «Пусть будет так». И 4 января 70-го года к ней были дописаны последние партии бэк-вокала, исполненные Джорджем, Полом и его женой Линдой. И хотя многие увидели в словах «Mother Mary» намек на Деву Марию, Пол Маккартни всегда говорил, что имел в виду свою мать, Мэри Маккартни, умершую от рака еще в 1956 году, когда Полу было всего 14 лет. Его брат Майкл считал, что именно смерть матери образовала в душе Пола ту пустующую воронку, которую заняла гитара и музыка.
И спустя 27 лет эта мелодия будет сопровождать еще одну трагедию. Церковный хор исполнит «Let It Be» на похоронах Линды Маккартни, которую свел в могилу все тот же рак. Так почему же именно Битлы сумели извлечь заветный меч славы? Про это написаны груды литературы, поэтому постараюсь быть кратким. Во-первых, они очень удачно уловили дух того времени. Сами этот дух выражали и определяли. Рок-музыка благодаря им перестала быть просто субкультурой и стала не просто искусством. Она стала социальной силой, неизменным символом и спутником всех молодежных движений и революций 60-х. Во-вторых, они представляли собой полноценную и завершенную тетраду. Язвительный бунтарь Леннон, обаятельный лирик Маккартни, замкнутый философ Харрисон, простоватый добряк Старр. Такие разные и такие совершенные в своей полноте. В-третьих, они несли с собой все обаяние, оптимизм и свежесть юности. Старшее поколение Битлы умиляли, а для младшего они были настоящими и своими. 4 простых ливерпульских парня прямиком из народа да в святцы. В-четвертых, они были просто чертовски талантливы. Им под силу были и мелодичность, и драйв, и эксперимент. Они всегда были открыты новому, постоянно развивались и удивляли. И главное, они могли и выслушать совет, и пойти на компромисс, и когда надо, уперто отстаивать свои идеи. В-пятых, с менеджером и продюсером им также повезло. Менеджер попался заботливый и человечный, а продюсер изобретательный и незашоренный. И в-шестых, им просто повезло. Ведь в начале 60-х подобных бит-групп было множество, и талантливых тоже хватало. А вот почему-то просто повезло. И пусть так и будет. Ведь под этим названием вышли последний сингл, последний альбом и последний фильм группы. Пути тех, кто навсегда изменил лицо рок и поп-музыки, разошлись. Но Битлз всегда останутся в истории великой группой. Одним из главных детонаторов той музыкальной и культурной революции, которая произошла во второй половине 60-х.